Здравствуйте, уважаемые друзья! Сегодня хочу показать вам замечательный камин Эмили. Очень классный, необычный камин, относительно небольшой. Длина его или ширина, другими словами, 1,25 м, высота 70 сантиметров, глубина 40 сантиметров. Подробности, как обычно, смотрите внизу под видео, будет ссылка на данный камин, а также ссылка на все камины из этой серии. Их пока не очень много мы сделали. Это свежая моделька. Вот, но все в описании смотрите. Если вам нужны другие размеры, пожалуйста, сделаем другие размеры. Там же внизу будет мой телефон. Зовут меня Антон. Звоните, пишите. Все мы с вами обсудим. Размеры делаем любые. Цвет делаем любой. Очаги тоже подберем, исходя из размера самого камина и из ваших пожеланий. В данном случае цвет медовый дуб, натуральный дубовый шпон и очень красиво морилками затонирован. Если вы обратили внимание, отличительной изюминкой данного камина являются вот такие необычные колонны, чем-то напоминающие, да, изгиб гитары или виолончели. Колонна идет от столешницы и до основания камина. А у основания камина такой вот выступ, куда эта колонна приходит. Смотрится очень здорово. Не забудьте по поводу нашего нового камина поставить вот такой вот лайк. Также не забудьте подписаться на канал. Подписчиков мы очень любим. Подписчикам делаем очень серьезные скидки. Спасибо, что посмотрели. Ждем ваши заказы. Всего вам доброго.